конечно. Как он рычит, этот Мерседес. Если бы у нас такой Мерседес был, мы бы тоже рычали. Почему нет? Надо всем показать, что у меня Мерседес белый и рычит хорошо. Ну, человек заработал. В смысле это. Нашел возможность взять. Теперь надо же похвастаться. Потом привыкнет, будет тихо ездить. Ну вот и все, Миша поехал, музыкант.